На Красной площади города Чернигова проводим акцию под названием Попоредние выборы. Проявите свою гражданскую позицию. Проголосуйте. Кто важнее? Новые профессионалы, которые смогут сделать все для нашей страны, чтобы мы жили в мире процветания. Либо же старые регионалы, которые привели нашу страну в то, что мы сейчас с вами видим. Знаете, я эту акцию поддерживаю на 100%. Вот я организовали люди, которые, думаю, все жители будут согласны, абсолютно все жители, я в том числе согласен, что в власти должны быть новые люди. Надо убирать тех старых регионалов, которые тормозят наше развитие, нашего города, нашей страны. Они не хотят работать, они не работают совсем для людей. Поэтому я с ними согласен. Я поддерживаю, что действительно, когда в власти будут новые люди, энергичные, молодые профессионалы, которые видят и понимают, что можно изменить, только тогда будет... Процветать и наш город и наша страна. Наша акция не привязана никакой политической организации, все было по честному, никакой коррупции, честно выбор. Это наверное самые честные выборы, которые были за всю историю независимой Украины. В процентном соотношении 98% за новых профессионалов это говорит о том, что люди созданно собираются менять свою жизнь в корень, они собираются жить по-новому. Они не собираются э, быть пережитками старых каких-то. Э, комплексов, либо привычек, собираются жить, менять все, что есть, менять систему. И как бы за счет этого ну, люди показали свою гражданскую позицию. Мы все хотим, чтобы страна, в которой мы живем, стала наконец-то процветать и давать приятные условия проживания в ней.